Новая песня для всех, кому когда-либо было одиноко в большом городе. So you find yourself at the subway. You realize it's the end of the line. У меня чуть нервный срыв не случился, и тут я услышал твою песню. Я хочу записать с тобой альбом. Пошли отсюда. Только пиво за твой счет. Давай запишем альбом. Нам даже не нужна студия. Будем записывать на улице? Для каждой песни новое место. Под мостом. Китайский квартал. На лодках в Центральном парке. И что бы ни произошло, будем писать. А если нас арестуют? Продолжим писать. Прикинь, твой бойфренд только что взял главный приз. Если бы я мог хоть как-то исправить то, что я сделал, ты просто скажи, что я... Но сейчас все изменилось. Крутая борода, козел. Вот не везет такому парню пару лет, и люди совсем забывают, кто он такой. Мы же не знаем, что из этого выйдет. Это точно, но так и работает чудо. Waiting for the next move, anticipating the next groove, and the road is long, and you're only as strong as your next move. Йоу, Джимми, ты записал? Есть. Окей, это было очень круто.